романский Запорожье снова онлайн. И с вами я, Катя Маркова, и мой гость Данил Щербаков. Доброе утро. А, да, я Данила сегодня прозвала таким запорожским чипом и Дейлом. То есть, кто вы чип или Дейл? А, но на самом деле он а, организатор а, общественного движения Хелпер Запорожье. Данил, так кому вы помогаете и чем, и как? Расскажу. Добрый вечер. Добрый Спасибо день. за приглашение. Как, очень приятно быть у вас здесь. А, с чего начать? Ну, наверное, так я сдалека расскажу. Да, Соблёди... <связывая> историю небольшую, да. Люди понимали, о чем речь, откуда, зачем и почему. Ну, вы назвали, я сегодня был прият, приятно удивлен, Чип и Дейл, да, но на самом деле, наверное, можно сказать, что там и Гаечка, и руки все И есть. И б -б -б все, <свят> абсолютно все, потому что ну, много э, ребят, девчонок, которые поддерживают нас. А, с чего все начиналось? Вы знаете, э, начиналось все с меня. Начиналось все с меня и... Э, Наверное, с моей политической, я хотел сказать, неправильно, позиции жизненной. По прям. Да, прям да, с моей жизненной позиции. Я хелпер по жизни, да, я всегда готов помочь людям. В любой ситуации эта помощь может быть разная, да, не обязательно какая-то там, грубо говоря, бабушку через другу перевести, но, наверное, я так воспитан. Вот. А, скажем так, более, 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 так существенно все началось... Наверное, с дома, да, дома там, где мы живем. Это двор, двор, дети играют, детская площадка. Я вспоминаю, как это все начиналось. Ну, у нас много людей, которые, ну, не совсем ответственные, да. И автомобили ставили на детскую площадку. Ну, в общем, как-то так не очень здорово было. Какими методами вы с ними боролись? Очень-очень лояльными, скажем так, колеса никто не прокалывал, не спускали, не откручивали. Вы знаете, ну, во-первых, это были организованные моменты, организовали людей. Я поехал в тот момент, это, наверное, было лет 8 назад. Я поехал в студенческое общежитие, сейчас помню, машиностроительного института, пригласил студентов, говорю, ребят, ну вы молодые, все... я вспоминаю себя студентам, всегда хотелось заработать денег. Ребят, ну есть небольшая мотивация, я готов вам заплатить, но нужна помощь. Нужна помощь. Э -э я решил, а, да, что я решил. Решил колесами огородить, закопать колеса. Ну, самый, э наверное, совдепоский и в то же mm -hmm. время оптимальный способ для того, чтобы на площадку никто не заезжал. Пригласили ребят, э -э ребята приехали. Но ну, на самом деле мы не ожидали, что это будет так просто, потому что сразу говорили, ребят, там мы сейчас быстро закопаем. Ну, оказалось не так просто, целый день мы этим занимались. Вот, на сегодняшний день площадка выглядит достойно, мы развивали ее начиная там от уже каких-то детских аттракционов и так далее. Вот, ну, вот все начиналось с этого. А, потом потом ну, много таких вот моментов, но хочется сказать, вы знаете, такие моменты, вот, которые тронули. Я еду на автомобиле по улице, еду по улице и, ну, наверное, многие люди, вот видя там яма какая-то, да, он «бым» колесо в нее и поехал дальше. Ну, вот я после этого «бым» сразу принимаю действия. То есть сразу, ну, за, за годы моей практики общения с нашей властью, у меня уже в телефонной книге все телефоны есть, начальство меняется, телефоны у них остаются. Вот. Сейчас мы, простите, на экране видим вашу страничку в фейсбуке, да, вот тут уже видим ямы, я так понимаю, это сегодня? Это сегодняшняя, да, это вот я могу прокомментировать, это э, сегодняшняя ситуация, улица Новокузнецкая, э, перекресток в районе магазина Ромакса. Ну, что можно сказать, вот, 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 смотрите, вот такая вот яма посредине угу. перекрестка, но в то же время перекресток довольно-таки оживленный, это центр микрорайона, мне, довольно, мне тяжело понять, как она вообще там образовалась да, при том что буквально недавно реконструировали этот перекресток. вот сегодня мы скажем так такую же провели скажем так я не знаю пусть это будет акция как угодно для нашей власти сегодня были звонки мной сделаны дежурному горосколкому, в руководство эладу и в администрацию района. Вот. ну мы их проинформировали о том, что вот есть такая беда. На практике, на практике э, э, такие вопросы после наших э, нашего влияния решались, ну, наверное, в течение недели, а то и двух дней. Вот, будем смотреть. Очень интересно. То есть сегодня вы начали. Ну это это, этой... это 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 вот то, что самое последнее. На самом деле таких э, ям э, у меня была ситуация. А у вас есть когда мы... там фотографии примеры, вот, что была яма и после вашей помощи ее уже нет? А, ну вы знаете, на самом деле фотографий таких очень много, но страница нашего фейсбуке, ну, совсем недавно ее организовали бы ее месяц. Еще а откуда я? люди узнают о том, что вы можете помочь? Мир не без добрых людей. Ну, во-первых, тут знакомые, друзья. У меня большой круг общения с друзьями, знакомыми, ну, в общем, с ребятами, да. И много людей, которые, опять же, они готовы помочь. Кто-то у нас, вот сейчас, конечно, благодаря Марку Цукербергу, Фейсбуку, о нас узнали многие. И ребята сами предлагают помощь, видят проблема, есть проблема, они говорят, подождите, а вот у меня есть контакт такого-то человека, помощь может быть выглядеть <coughs> буквально, мы вам дадим контакт, мобильный телефон руковод, руководителя такого-то, такого-то. Потому что, ну, сами понимаете, да, звонить приемно, ну, порой бывает, такое, можно не дозвониться. Вот. А дают мобильный телефон, и мы уже выходим непосредственно на человека, который ну, может повлиять на, этот, на эту проблему. Вопрос и, соответственно, влияние есть. Ну вот пример мы сегодня видели, это последний. Это, ну, это я ехал мимо, ну не мог я не отреагировать. Сейчас там люди комментируют и в Инстаграме, и в Фейсбуке свои комментарии. Люди рады. Есть, касаемо таких ситуаций, много, я думаю, я в архивах покопаюсь, обязательно выложу на нашу страницу, и те люди, которые захотят посмотреть, у нас есть фотографии до и после. Вот. И вот это после радует то, что это после с каждым днем, вот это вот расстояние от до и после все меньше и меньше становится. Вот. Помимо ям, с чем еще боремся? Вот, я об этом хотел сказать. Ну, боремся, скажем так. Наверное, тут можно отметить, что наше движение, организация как угодно, можно назвать, ну, наверное, аналогов нет. Почему? Потому что ну, есть узкопрофильные, да, кто-то военным помогает, кто-то там еще кому-то, кто-то там, ну, вот профиль выбрали. Здесь нет профиля. Вы знаете, сегодня буквально э, инцидент э, на Facebook э, группу пишет девушка, отправляет фотографию. Э, Помогите, пожалуйста, найти. Вот я в лагере дружила э, с девчонкой, не могу ее найти, пожалуйста. Вот адрес, там помню имя. Ну, это такие вот моменты. То есть, ну уже уже жди меня, Надо. понимаете, уже жди меня. Поэтому мы окажем помощь. Она попросили дать больше информации, и я думаю, обязательно мы поможем. То есть, вот такие нюансы. По возможности можно скажем так вот вспомнить моменты. Я очень люблю детей. Ребята, которые связаны с хелпером, там, ну, пе первые, да, с кого-то начиналось, это ну, родственники, друзья, там, близкие, да, мои братья, вот. это те, которые вот, всегда поддержат, и они, мы единомышленники, они по по понимают, о чем речь идет, и скажем так, зачем я это делаю. Вот. Помощь это всегда здорово. Поэтому э вот, детям, я люблю очень детей. Я люблю детей и всегда уделяем, стараемся уделить внимание. Начиная от той детской площадки, заканчивая вот последним походом, организовали поход десятерых детишек в цирк Обзов. Вот. Ну, вы знаете, ничего нет, наверное, прекраснее, да, смотреть на эти глаза ребят, которые смотрят цирк, получают удовольствие, Каким образом? Вы вышли на собственника, я Кобзову не помню отчество, вышел на него, так и так. Вот. Он распорядился, для нас сделали ну, очень символическую цену. Вот за которую мы пришли там детям подарки какие-то и так далее и тому подобное. Поэтому ну, вот такие вот моменты очень здорово. Да Но, не, ну, естественно у всех возникнет вопрос а откуда финансирование даже да. на, на какие-то. Я и, я, качественные... я, вам расскажу, я вам расскажу. Я на сегодняшний день в основном это мои деньги, мои личные деньги. Вот работая коммерческим директором на предприятии есть доход, который позволяет мне. Ну, скажем так, эти небольшие средства потратить. Помимо нас... вас кто-то? Есть, смотрите, но мы не просим э, людей деньги, мы не выставляем номер карточки, на который просим кого-то кинуть какие-то деньги. Нет, э, если есть какая-то проблема у кого-то, ну, допустим, которая требует, может быть, какого-то финансового влияния, э, мы э, выступаем связующим звеном. Мы поможем найти ребят, э, которые могут помочь, Одни и другие, в общем, они контактируют, и там уже начинается какое-то взаимодействие. То есть вот на, на, на таком уровне. Если, ну, скажем так, все-таки хотелось бы, наверное, <coughs> высказаться по поводу, а что, а где, ну, более подробно. У нас был, есть сейчас, как говорится, пуль, держим мы руку на пульсе. По улице Гоголя есть такой дом номер 66. В этом доме жила когда-то моя бабушка. Бабушки нет, ну, люди знают и так далее. Одним словом, обратились и говорят, так и так, вот, Данил, балконы падают на голову. Балконы падают на голову, ну, действительно, я сто лет не был, думаю, нам нужно посмотреть. Ситуация очень плачевная. Ситуация плачевная, дом старый, я не могу вспомнить, какого он года. Но э, по фотографиям вот в группе видно, э, скажем, дом разваливается, балкон, ну, с балкона части там, по, по полкилограмма, по три килограмма куски отваливаются. Ну, соответственно, э, это район студенческий, студенты каждый день Он в аварийном состоянии официально? Вот, вот в том-то дело. Он э, официально не в аварийном состоянии, но ежедневно от него отваливаются такие куски. И на обращение жильцов никто не, не реагировал. До тех пор, пока они не обратились к нам. Ну, жильцы, знаете, в большинстве случаев у нас люди э, понимают, что, ну, наверное, мы, ну, вот нужно позвонить, и сразу приедут и сделают. На самом деле, все немного, немного сложнее, вот, и нужно быть на порядок настойчивее. Поэтому в этой ситуации мы взялись, взялись основательно. Э, мы здесь уже обратились за помощью и к депутатам, и... Городской совет уже с такими, скажем так, документальными заявлениями. Вот рассказали людям, есть юристы, которые могут нам помочь, да, и всегда откликаются на нашу помощь. Я позвонил, говорю, ребят, можете как правильно написать. Вот мы написали э, обращение от жильцов дома. Мы встречались <coughs> с руководством основания. Вот и я могу похвастаться. Вот э, вчера была сессия городского совета, где был э, внесен адрес Говаля 66 на реконструкцию балконов и полностью, полная реконструкция подъездов. Угу. Вот. То, то есть на это уже деньги выделили, обратно именно проголосовали. проголосовали депутаты, то есть, соответственно, финансы на это выделены. Ну, ребят, вообще не было никаких планов, этот дом вносить в реконструкцию. Поэтому очередной раз мы можем показатель, хелпер Украина, Запорожье, а вот видите, это уже Украина, наверное, будет потом уже переходить в Украину, работает, и результативность от этого есть, от этого становится приятно. Вот. И на самом деле, вот материально затрат практически никаких нет, да, ну да, заправить машину, поехать, где-то там потратить свое время, где-то уделить внимание, но результативность от этого огромная, ну кто ваши Дейлы, Джики, Гаечки. Смотри, ну на самом деле я не хочу перечислять, потому что многие люди по профессиям. Да, вот я вот не связался. вы не против, если я о вас скажу. Они говорят, да нет, не надо, ну зачем? Люди, есть юристы, есть юристы, которые учились со мной в институте, ребята, допустим. Кто-то юрист. Есть ребята, которые буквально совсем недавно к нам присоединяются в группе с вопросом, а чем я могу помочь? Вот. На что следует ответ? Ребят, расскажите о себе, а мы уже в дальнейшем будем знать, с каким вопросом к вам можно обратиться. Или просматривайте, пожалуйста, ленту, если вы где-то можете подсказать и так далее, и тому подобное, то мы всегда будем рады любой помощи. Вот они, вот все вот эти вот Дейлы, Вжики и так далее. Вот. Конечно, хотелось, хотелось бы, вы знаете, чтобы амбиции есть, планы есть развиваться, хотелось бы, чтобы нас было больше. И все-таки, когда сегодня э, ты звонишь дежурному городского совета, да, и говоришь, вот тут такая-то такая ситуация, и он понимает, что если это Данил Щербаков звонит, ну, надо сделать, надо сделать, бы будет горе. То есть авторитетом давите? А, ну, скажем так, на первом этапе это было, ну, наверное, больше... Да просто достаточно. Да, да, вот на первом этапе это было так. Вот. На сегодняшний день ну, люди понимают, что все-таки они тоже не глупые люди, они пользуются интернетом, вот. видят результативность, и они понимают, что все-таки лучше сделать. И, скажем так, мы тоже благодарим людей. То есть если это оперативная реакция на какие-то наши просьбы, напоминания, то мы в свою очередь обязательно скажем слова благодарности. А слова благодарности, ну, мне кажется, всегда приятно всем слышать. Вот. Поэтому здесь... Э хотелось бы, конечно, чтобы дорасти, скажем так, до того уровня, да, когда, скажем, ребята, давайте в Запорожье мосты быстро доделаем, потому что если хелпер позвонит, <свят> да, то ну, в, таком, в таком ракурсе. Но в основном вы беретесь за точечные проблемы, э, то есть, не, или есть такое, чтобы вы взялись за тему, вот, например, пандусы по всему городу, и вот долбить ее. А... Или вы вот только по вызовам, то есть вам просят помочь там-то, там-то. Ну, как сказать, там-то там нет. На сегодняшний день, наверное, какой-то такой вот программы развития с каким-то определенной целью, вот, как вы говорите, пандусы и так далее, лавочки или еще что-то такое нет. Все-таки, ну, хелпер это помощник, да, то есть ну, те, которые помогают, соответственно, нужна кому-то помощь. Мы не собираемся строить мосты или там делать какие-то ну, такие вот вещи, которые, в принципе, ну, есть кому делать, вот. Наша задача основная помочь тем людям, которые не могут это сделать. Вот это, наверное, цель. Поэтому мы отличаемся от всех тех вот организаций, которые есть очень много подобных. Но цель помочь, именно оказать помощь людям, те, которые, ну, к сожалению, не могут. Те же бабушки, те же вот буквально недавно с нами связалась женщина живет в Италии. Вот. Живет в Италии и она вот, предложение изъявила, говорит, вот у вас такая ситуация, там, я могу пролоббировать вопрос касаемо отправки на отдых э, детей. Вот. Пока ведем переговоры, я не могу какой-то конкретики сказать, но вот такие вот есть предложения. А, что еще? На сегодняшний день, если вот такие вот долгоиграющие проекты, которые мы планируем сделать... Сейчас я веду переговоры, у нас на Южном микрорайоне есть территориальный центр, где живут беженцы. Да. Вот. И я тоже живу в этом районе, и часто видим, и я не раз заходил к ребятам, и э, там есть дети. И ну, мне хочется уделить им внимание. Мне хочется уделить их внимание, и у меня есть планы организовать им поездку в, на детскую железную дорогу. Вот. И есть еще один сюрприз, о котором я сейчас не хочу говорить. Помимо детской железной дороги, я хочу привлечь еще одно предприятие интересное, на которое провести ему экскурсию. Вот. То есть это вот то, что из вот, -вот ближайшего, ближайшего, ближайшего. Да нет, ну вы же понимаете, что наши люди, они очень такие... Прагматичный, и каждый задаст вопрос. Для чего оно вам, и, наверное, он пойдет в политику. Вы не поверите, они задаст, а задают каждый день. Каждый день задают такие вопросы. Я не пойду в политику. Я вам сразу говорю, на сегодняшний день. То есть меня, если, я вам скажу так, если я вас увижу на выборах в списках кандидатов, я да, вот да, этот кусочек эфира да, потом. Да, и вы сразу. покажу, о, скажу, о, вы. Не, на выборах, вот прям на выборах uh -huh. можно. На сегодняшний день я не планирую. У меня были предложения вот на прошлые выборы от двух э, партий. Я даже не сомневаюсь. Ну, во-первых, партии были не, не не того разлива, который я для себя, да, мог бы определить. Ну, во-вторых все-таки работа да конечно есть свои плюсы наверное есть свои плюсы но э, если говорить там о городском или областном совете ну пусть там сегодня работают те люди э, у которых это наверное скажем так э, получается хорошо пусть они этим занимаются а мы будем им помогать мы будем им помогать находить эти проблемы э, мы будем помогать им связывать э, один с друг, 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 с другом. Вот. Поэтому вопрос этот очень часто задают, и я уже, скажем так, начиная от своих да, друзей, там, ну, Данил, ну, не можешь же, вот, вот почему так? А Сейчас, да, а зачем оно тебе? Да, а зачем оно тебе? А что ты с этого имеешь и так далее? Но все-таки менталитет нашего брата, ну, вот он такой, от него никуда не уйти. А я очень хочу, я очень хочу, чтобы люди Понимали, что все-таки можно что-то делать и от этого получать только удовольствие. Только удовольствие и, и ничего больше. То, что можно положить в карман. Поэтому здесь вот такие вот моменты присущие. Мне хотелось бы, чтобы в Запорожье таких людей было больше. Хотелось бы, чтобы на нашу группу заходили люди. Можете сейчас обратиться да. уже заключительным словом. Да. Друзья, Запорожцы. Я не могу не сказать, вот услышали сегодня маленькую историю о нашем движении, идейным вдохновителем, которого я являюсь. Хотелось бы вас пригласить посетить нашу группу и, скажем так, лайкайте, будьте с нами. Если у вас есть какие-то проблемы, то Описывайте их, будем искать выход, помогать друг другу. Если вы можете кому-то помочь, из тех, кому нужна помощь, тоже пишите, и, скажем так, мы поможем вам найти друг друга. Вот. Будьте хелперами Запорожья, а в дальнейшем, наверное, Украины.